стойку раздвинуть или так ее оставить? Спасибо. Ну чё, как? Короче, я начинаю новую жизнь мыть. Жизнь кисы. Секс, алкоголь, опять секс. Еще нужно еще? Все время быть пьяненькой и вот так вот смеяться. И всем давать. Супер. Просто найти первого, чтобы всем остальным говорить, ты у меня не первый. Мы сейчас целиком играем песню от начала до конца. Ну, если что, я могу. Да? Шучу. Я с друзьями не сплю. Ты, по-моему, вообще ни с кем. Короче, пойду. Удачная охота, шлюха. Ты не поверишь, что натворила эта дурная девчонка. Ботинки соседям налила чернила и хохотала так звонко. В январе на санках, она на метле, несемся во весь опор. Я в феврале играл на пиле, девчонка взяла топор. Мы пели, в апреле визжали, в мае плевали на мир и труд. Все нипочем воображали, взрослые пусть себе врут. Еще вчера все было нормально, сегодня ты взял и влюбился. Сегодня ты взял и влюбился, взял и влюбился. Я буду ждать тебя там, я буду. Там, где всегда можно бить посуду. Там, где бардак, там, где бедлам. Я буду ждать тебя там. Все было нормально, сегодня ты взял и влюбился. Еще вчера все было нормально, сегодня ты взял и влюбился. Еще вчера все было нормально, сегодня ты взял и влюбился. Сегодня ты взял и влюбился. Взял и влюбился. Здорово. О, красотка. Так и ходи. Я думала, папа. Стоп. Че, батя не на базе? Один, сходи. Че хотел? Здрасте, во-первых. Ну, было дельце. Дельце? Че, сауна опять остывает? Девочки замерзли. Не справляешься уже один? Лен, вот зря ты меня так демонизируешь. Я свежий, я трезвый, даже где-то чист. Ну, кто-нибудь оценит, непременно. Как ты жестокая. Ладно, поцелуй Серегу от меня. Правое плечо. Давай, скажи, король порока, заходи. Красотка, салют. А почему тогда девушку не любишь? За безнравственность. За то, что он король порока? Слушай, по-твоему нормально, когда у человека в жизни по пьянству и разврат? На знакомстве с девчонками. А что в этом такого? Нет, ничего про... Ой. В смысле, я не озабоченный там какой-то. То есть ты не озабоченный? Жалко. Ой, я как бы... А быстрый секс интересует? В смысле, не продолжительный? Ну, секс день знакомства. А там как пойдет, можно и дольше. Смотрел «Нимфоманку»? Ты прикалываешься, что ли? Пойдем. Просто я люблю секс. Я какой-то озабоченный. В смысле, что я разобоченный? Я какой-то озабоченный. В смысле, что я разобоченный?
And what do you do after work? Мы можем говорить по-русски, давай. Есть вопрос. Ты хочешь знать, я женат или нет? Нет, мне все равно. Очень хорошо. Мне кажется, я могу вам об этом сказать. В общем, я интересуюсь в области секса. Я не хочу быть вашей женой. No wedding, just fucking. Я хочу прямо сейчас отправиться в гостиницу, в отель. Make love. Can you show me your ID? Паспорт. У меня нет с собой паспорта. Я должен видеть паспорт. Вы что, думаете, что мне 15 лет, что ли? Паспорт. Ваш паспорт. Мне нужен паспорт. Анюта. Геннадий. Классный рот. Простите, просто я вас не узнала. На фотографиях вы немножко по-другому выглядите. А куда мы поедем? Ко мне домой. Так сразу? Ну а что время к тебе? Только у меня паспорта нет с собой. Но нам паспорт не нужен, пока мы же не в ЗАГС едем. Женщина, стоять! Смотри в меня, сотри себя и будь во мне. В последний раз твоя вода в моем огне. Снега не мы, не мыслимые эти сны. Они над ледяным унынием не властны. Вали давай, вали! Что случилось? С отцом что-то? Дядь Лёш, давайте выпьем. А давай выпьем. Давай выпьем. Дядь Лёш. Алло, что случилось? Соскучилась? Кто она такая? Любовница моя. Ну да, помоложе привёл. Ну, а что, тебе можно, мне нельзя? Я задал вопрос, тебе можно? Что ты сказала? Что ты сказала? Тебе можно, значит? Не бросай трубку, да? Стой! Как что там? Я хочу лишиться девственности при помощи вас. А? Ну, я понимаю, что это для вас неожиданно. Но просто если вы откажетесь, то я с первым встречным. Ну, вы же лучше, чем первый встречный. О, спасибо. Слушай, перезвони через полчасика, я немного занят. А у меня плановая дефлорация. Ну как, лишает человека невинности. Кстати, а у тебя она была когда-нибудь? Вот когда-нибудь она была? Вот маленькая. Говори нормально со мной.
говорю уважительно.